Я уже ощущаю, как в Гуанчжоу жарко. Сейчас меня встретят на машине. Вот это я крутой, да? Крутой. P4 паркинг. Паркинг P4. Так, и куда нам идти? Интересно. О, очень жарко. Опа. У меня вот такие вот с собой чемоданчики. Но не очень жарко, но тепло. Без куртки точно можно ходить спокойно. А я-то в шубе. Ой, устал. Короче, летел просто с каким-то дебильным ребенком сзади. Он постоянно пинал мое сиденье. Я 100 раз попросил, чтобы его пригомонили. И он не трогал мое сиденье, он все равно пинал. У него, не знаю, вот эти энергии чересчур много. Надо его сразу на завод отправлять работать. И вот так вот. А мне вот сюда надо. Вот в это здание. Парковка P4. Такие вот колодцы шикарные. Элитарнейшие. Всем доброе утро. Я наконец-таки нахожусь в Гуанчжоу. Вчера приехали. Немножко поработали, вечером посидели с друзьями. И капец. Я этим утром еле поднялся. Мне так херово. Я так еще ни разу не... Блин, ну давно так не тусил. Сейчас хочу в Starbucks зайти, посидеть, позавтракать. И что-нибудь поделать хорошее. Короче, язык вообще не вяжется еще. Жесть. Ничего нету, что ли? Сегодня этот человек выглядит вот так. Это просто жесть. Мы вчера я прилетел в 3 часа дня, потом пока на машине доехали из аэропорта, это было уже, наверное, 4:30. Потом мы поужинали, и я сидел там на офисе, немножко поработал, и в 12 часов ночи мы отправились в ресторан. Пить, есть. Это жизнь. Сколько? В 2 или в 3 часа ночи мы закончили, я уже даже не помню. И сегодня я вообще просто себя с кровати даже просто скоблить не мог. Сейчас так хреново. Сейчас думаю, может быть, чуть-чуть поем, мне станет немного легче. И надо поработать сегодня. Много сообщений, много дел, надо все решить. А потом уже, если появится свободное время, можно будет немножко прогуляться. Вот так вот. Ой, сейчас сижу, прям вообще даже сидеть неохота. Вот так вот. Вот оно мне надо было, посмотрите, как я выгляжу. Пипец. Какая сейчас произошла история? У меня, наверное, давление просто подскочило, мне настолько грустно стало. В общем, я сегодня ходил в Starbucks утром завтракать. И потом покушал там, вернулся в отель. И я понимаю, что камеры-то нету. Я сейчас выходить, пойти погулять, что-нибудь подснять. А понимаю, что камеры нету. Я думаю, да ну нафиг, как так-то? Обидно было, обидно, что снимал и хотел сделать прикольное видео, а по итогу ни видео не было, ни камеры. Ну ничего, нашли, слава богу. Кстати, вот как ее так настраивать, чтобы она всегда за тобой следила? Она иногда почему-то куда-то в сторону, эта камера, начинает уводить свой объектив. Я вот так вот в кофте, но при этом в шортах. И вообще очень комфортно. Еще так солнечно, так солнечно. Просто шикарнейше. Так, опа, детей привезли. Я теперь хочу купить для этого чехла какую-нибудь веревку. И чтобы он так, камера висела всегда, а не в кармане лежала. Потому что, когда она лежит в камере, когда камера лежит в кармане, немного мешает. И поэтому ее охота из кармана вытащить. И по привычке можно оставить на столе, потому что
в обычной жизни ты всегда без камеры, и ты забываешь то, что ей надо пользоваться. Так вот. Конечно, это было очень волнительно. И еще, я так сильно жалею насчет того, что я не взял вчера камеру с собой, потому что вчера был просто контент. Реально, вчера был контентище. Мы, короче, пошли вместе покушать ночью, там, с друзьями китайскими. И они говорят, типа, ты хочешь попробовать острые крылышки? Я говорю, типа, ну, можно. Он говорит, нет, я сказал, типа, не надо, я не хочу острое сильно так, типа, если только чуть-чуть острое можно, если сильно острое, я не буду. Он говорит, типа, давай по одному попробуем. Я говорю, хорошо, одно без проблем. Господи, я один раз прикусил. Я понимаю, что очень остро. Я даже не глотал ничего, сразу все выплевываю. И у меня сразу слезы. Я понимаю, что все, лицо начинает вот так вот неметь, все губы. И потом буквально, я не знаю, минута, все вот так вот лицо, все колет вот так, сильно-сильно колет. Здесь вообще ничего не помогает. У меня там пиво было налито, я выпил, еще хуже становится. Я потом еще там лимонад, типа, тоже вообще не помогает. Потом мне говорят, что типа ты можешь горячее пить, наоборот. Нам чай принесли с ромашкой. Горячий. Мы вот этот чай. И потихоньку и полегче становилось. Я вообще охренел. И потом, когда это все закончилось, я не знаю, ты как будто какие-то эмоции испытал новые. И в моменте мне хотелось еще раз укусить, повторить это, чтобы вспомнить, как это было. Но это было реально очень адски. Я такое острое еще ни разу в жизни не ел. Так. Тут у нас пробки. Вот, конечно, Гуанчжоу — это одни сплошные велосипеды, мотоциклы эти. А это, кстати, вообще мотоцикл по-китайски моточхэ. Я думал, это моточхэ. Вот это. Я думал, это моточхэ. Но оказывается, это тиентончхэ. Электрический, типа, электротранспорт. Не знаю, как точно переводится. Сейчас решил зайти немножко в торговый центр. Тут рядом есть аутлет. Там продаются всякие бренды. Там продаются разные бренды. Я хочу туда зайти. Мне надо рюкзак какой-то купить. Потому что мой вообще просто ужаснейший. Мне как бы вообще по жизни рюкзаки не нужны. Но из-за того, что мне один раз оперативно надо было уехать, я купил на Озоне рюкзак. Но все же мы понимаем, что там даже под видом чего-то настоящего продается только подделки. И он весь рвется. И что-то я думаю, так, ладно, надо съездить, купить хороший рюкзак себе. И потом с ним уже пользоваться, передвигаться. Оперативно я иду быстро, я прям чувствую, что жарко становится. Но мне показывало идти 27 минут, я думаю, я дойду... Так. Я думаю, я дойду быстрее. Я уже полпути прошел. А прошло, наверное, очень мало времени. Минут 7. Сейчас мы тут перейдем. Раньше я всегда снимал гостиницу рядом с улицей, где карго, где русские, потому что там и друзья, там и офис, и много знакомых. Можно со всеми болтать, разговаривать. Но что-то вы даже не представляете, там цена за обычный беспонтовый номер будет дороже в том месте, где я сейчас живу. При этом у меня тоже метро как бы прям вообще в моем здании. И качество
отеля получше, я думаю. Потому что там я в гостиницах не раз встречал пробегающих тараканов. Такие вот пирожные. Люди кушают. Вот это они молодцы, прям по центру разместились и продают виноград. Наверное, вкусно. Тут манго, тут дуриан. Ладно, нам пока это ничего не надо. Мне лень что-то держать еще в руках. Вот так вот. Вы пока наслаждаетесь тем, что здесь происходит. А я поработаю секунду, кстати. Старика клубника. Когда я был в Вэньчжоу, я же уезжал. Когда я был в Вэньчжоу, я уезжал на такси в другой город. И там больше много таких вот, я не знаю, как производств. Короче, там одним этим занимаются. Теплицами и прочей хренью. И там вдоль дороги везде продавали клубнику. Очень много людей продавало клубнику. Еще бы какого-нибудь контента найти интересного. Ну а так, конечно, можно просто понаслаждаться, поболтать. Интересно. Вот так вот. Пальмы, дома, женщины. Не знаю, попала она в кадр или нет. Интересно, вот правильно ли я иду? Что мне впадло в этот телефон смотреть. А потом отсюда на такси уже уеду. Фух. Но можно было, конечно, и на велосипеде долететь. Я думаю, наверное, на велосипеде минут 6 или 7 я бы ехал от гостиницы. Но тогда я бы не поснимал и не прошелся бы, ничего не увидел. А так хотелось. Потому что время пролетит быстро. И я уже знаю, что скоро раз, и ты домой уже можешь ехать. Так, надо посмотреть, правильно ли я пришел. Я, конечно, просто гений. Иду, и что-то мне кажется, как будто я вообще не туда иду. Я же мимо проезжал, я помню, что вообще не так все выглядело. И потом решил зайти и посмотреть на карту все-таки, я вообще туда иду или нет. То место я выбрал. И как вы что думаете? Конечно же, я выбрал не то. И теперь я заказал такси. Скоро должен приехать. И поеду на такси, потому что я вообще в другую сторону ушел. Такой вот я молодец. Такие вот у них тут постройки, застройки. Что там люди? Все шторами позавешивали. Как-то неопрятно. Или для них это нормально? О, молодец. Хотя нет, ладно, ничего страшного. Я прошелся. Немного взбодрился. И теперь себя чувствую более комфортно. Сейчас бы такси свое найти. Сейчас. Нихао. Лин Бабу Лин. Все. Такая вот интересная машина. Ну это BYD. Интересно, сколько мне поездка выйдет. Наверное, юаней 20 или еще меньше. Чисто босс едет. Это интересно. Ручка, колонка. А, реально двери открывать. Кстати, сейчас более-менее нормально. Надо походить, погулять сегодня побольше, чтобы вода вышла. Все, что я пил вчера и позавчера. Позавчера так мы вообще, когда в Ханчжоу были. Смотрите, какая машинка. Такси. Как в Англии. Ладно, не увидели. Когда я был в Ханчжоу, мы вообще очень много выпили. А сегодня я решил себе дать возможность поспать чуть-чуть. И до 11:30
кайфанул. Но хотелось, конечно, спать еще больше. Я, наверное, мог сегодня спать до 3 или до 4 часов дня вообще без проблем. Так вот. Ладно, едем, потом включусь. Все, добрался я до торгового центра. Аутлета. Ой. Сейчас посмотрим, что тут продается. Ой, как пахнет булочками вкусно. Так. Берем по Huawei и домой. Выглядит просто... О, как пахнет вкусно. Опа. Что-то я, короче, вообще жестко зависаю. Casio, G-Shock. А, кстати, я как будто свыше никогда не был. Ладно, пойдем в Nike сходим. Посмотрим, что имеется. Сейчас что-нибудь выберем. А может, ни хера не выберем. Так, надо сразу рюкзаки посмотреть. Вот. Но они очень маленькие. Я еще, конечно, такой фанат ходить по магазинам. No? Okay. Нельзя снимать. Ну, вот чисто я из всего торгового центра. Ванчжоу Аутлет. Ванчжоу Аутлет. Вангуо. Да. Вангуо Аутлет. Ничего себе не купил. Сейчас жду такси и поеду работать. Не люблю ничего себе покупать. Мне проще заказать, либо чтобы мне заказали. Потому что я вообще ни в чем не разбираюсь. Такая вот ситуация. Сейчас такси подъедет мое. Ниха. Лимбаули. Я думал, он мимо меня хочет уехать. Фу, как же жарко. Сейчас зайду, короче, на Poison и просто себе куплю. И не буду париться. Ходить, выбирать. Нахрен оно надо. Только время отнимать. Уже мир изменился. Да, конечно, вдвоем бы было повеселее. Мне одному вообще скучно. Троем, точнее. Мы же уже троем живем. В следующий раз приедем обязательно троем. Одному даже снимать ничего, я не знаю, мне не с кем разговаривать. Вот такой вот вечерний Китай нас встречает. Ух, отработал я. Так, ну-ка повернись. Устал я сегодня очень сильно, потому что много дел было сегодня. И, как всегда, знаете, чаще всего дела, когда это связано с общением с клиентами, оно очень сильно тебя может истощить. Я вот сейчас прям иду, у меня вообще сил нет никаких. Иногда люди очень тяжелые, прям очень тяжелые. И если таких человек, 2 человека в день тебе таких встретятся, то это все, они из тебя просто всю душу высосут. Поэтому немножко уставший. Сейчас решил прогуляться немножко по Китаю, так сказать. И все, и потом на метро поеду в сторону своего дома. Хочу на метро проехать. Время 10. А, какие 10? Время 9 часов вечера. У меня вообще просто сил нету.
Сейчас немножко взбодримся. Может, еще и покушать куда-нибудь сходим. Посмотрим по обстоятельствам. Тут уже, наверное, 2 года ремонт идет, если не больше. Именно вот этой улицы. Помню, как раньше здесь на мопеде выучил за сегодня это слово наконец-таки. Тиен-тончхэ. Тиен-тончхэ. Вот это вот вся эта техника выучил. Надо же учить китайский. И вообще, я думаю, надо серьезнее подходить к вопросу, потому что иногда я понимаю, что я ленюсь, либо мне не хватает времени. Короче, иногда ленюсь, не учу, и потом жалею, очень сильно жалею о том, что, возможно, я бы мог сейчас лучше разговаривать и меньше времени мог на это потратить. Ну ладно. Тут как-то поменялось все. Тут реально поменялось, я не пойму. Тут дорогу переделали. Что-то я вообще не понял. Раньше вот тут проход был. Вот сюда надо было ехать. Ну да. Тут не было так. Трэш. То есть это за полгода тут перестроили. И сейчас показывают здесь знак на метро, что идти прямо. А раньше ты так вообще не мог пройти. Короче, что-то по-новому все. Да-да-да, и ты раньше вон там под мостом проходил. Интересно, интересно. Построили, что-то обновили. Значит, процесс идет. Ой. Вообще зима. Комары перекусали все ноги. Просто все ноги перекусали. Они аж горят. Они вот... Тут они такие мелкие. Вот в этот сезон начинаются, они вот очень мелкие. Их даже не видно. Ты не видишь даже, как они у тебя на ноге сидят. И вообще в это время лучше ходить в штанах и в кофте такой тонкой какой-нибудь, с длинным рукавом, чтобы они тебя не кусали. А то все будет. Вот эта станция Цхайхунчао. Цхайхунчао. Очень сильно мне нравится. Смотрите, какая она огромная. Так, теперь показываю лафак. Как пройти. Значит, открываем телефон. Открываем Alipay. Нажимаем транспорт. Все. Изи. Так. Фига тут вайп. Очень большое. Просто станция метро огроменная. И все такое современное. Красиво, да, переливается? Все в телефонах, все вообще абсолютно. Все смотрят в телефоны и идут. О. Вот гостиница. Первый раз в жизни, когда мы с Юлей приехали в Китай, мы в этой гостинице были. И там у них, короче, есть бассейн. А сейчас я живу вот здесь, на 43-м этаже. И я сверху смотрю на этот дом. Так, люди едят. Нам надо тоже найти, где мы будем что кушать. Я вообще вот здесь последний раз, именно на этом месте был... Сколько? 5 или 6 лет назад, наверное. И вообще даже не помню, тут можно было что-то покушать или нет. Где мы кушали с Юлей, я вообще не помню.
И я, короче, сейчас вот, по-моему, если туда идти, там будет торговый центр какой-то. Но это не точно. В общем, сейчас посмотрим. А так все светится, торговых центров навалом. Есть, был мед, пиво пил. Вот этот чехол, насадку вот эту докупил. Просто идеальная. Защищает, потому что камера всегда выворачивалась. Я боялся, что мы объектив поцарапаем. Теперь идеально. Осталось только веревку какую-то купить, чтобы вот так чехол держался. Иначе ее реально потерять можно. Надо что-то придумать. На Taobao заказать и все. Я помню, мы здесь, в этом торговом центре с Юлей в пиццерию ходили какую-то. Это все, что я помню. Как будто мы только там один раз ели за все время и больше нигде не ели. А вот H&M. Юля меня как раз просила зайти. Можно сейчас зайти. О, а тут-то есть суета какая-то, хотя бы движ какой-то. А, вход вон там. Рэнкхоу, Шукхоу. Правильно выучил или нет? Так, что мы азартные или нет? Фига у него борода. Козья бородка. Офигеть. Вафли. Книги. О, кстати, это интересно. Надо закинуть в эти, как они, стаканчики и получить деньги. Давайте проверим на это. Сейчас девочка будет кидать. Сколько денег она поимеет? Мимо. Мимо. Сейчас ей мама покажет. Почти. Короче, без шансов. Так, тут нам гадать могут. Так, что мы еще можем тут лицезреть? Такая вот река. Вообще все помню, все вспомнил. Ой, как пахнет, просто шикарно.
Только не понимаю, чем пахнет, вкусным чем-то или это пахнет... А, или это просто, походу, пахнет. Блин, надо идти покушать это. Наверх пойти. А, так, короче, все закрыто уже, ёп. Я думал, это просто ничего нету, а это закрыто реально. Время-то уже, наверное, 11 часов. Золото продается во всем. Вон уже люди закрываются. Тут я, конечно, молодец. Ой. Сейчас пойду обратно. Так, надо тут выйти. Хотя сегодня пятница, зачем все закрывать? Ну, втроем чисто мы бы так с Юлей могли, с Сашей двигаться. Сели и поехали, мужик вообще управлять не может. Ну, только что показалось, что девушка шла с пакетом «Золотое яблоко». Сейчас, ладно, вернемся, потом посмотрим, что там из еды продается. Короче, я был в замешательстве, что мне покушать. И я решил, что я куплю себе шашлычки. И куплю себе манго. Какие-то мертвые манго. Сейчас посмотрим. К нам не подходит. Надо смотреть, где больше всего людей. На самом деле я очень сильно люблю шашлычки. Прямо очень сильно. Да тут нет ничего другого. Я уже все обошел. Я хотел какой-нибудь, знаешь, там Neuroman или что-нибудь такое, лапшу. Нету. Так. У нас есть кола. Такой чай возьму. Чисто вот чел молчаливый называется. Просто ни сколько стоит, вообще ничего. Ни хао. А, 多少钱? 这个是16个、12个。А, окей. 4个可以? No no no。啊？要6个起，6个23。可以。可以是吧？23。23。啊，要辣椒吗？啊，辣。要不要辣？对。要是吧？哦 ，OK。 Так, ничего не понял, что он сказал. 多少? 23。 23. 3. 给我看一下。对？对。Немножко тупанул. 美丽吧？ Ладно, сейчас. Такие вот устрицы. Интересно. И еще что-нибудь возьмем сейчас. Что, почему с камерой? Это почему он так всегда делает? Надо еще работать по пути успевать. Ладно, сейчас я куплю, а то мне неудобно все держать. Так, ладно, пока там мои эти готовятся, надо еще что-нибудь взять. О, вот там масло. Так, что это? Вот тут что-то интересное. New roll.
такая вот. Да что ж ты, блядь, сигналишь? Кстати, это очень вкусно. Наверное, сейчас такое возьму. А там по соседству черный топку делают. Почему они все такие шумные всегда? Хочу вот это сейчас взять. Мне, короче, от перевеса в штанах, в карманах штаны сползают. Я не могу идти, иду потихоньку. Еще вот столько еды себе взял. Там, не знаю, что устрицы и еще лапша рисовая с говядиной. И в штанах. И бегу как дурак, потому что иначе штаны сползут. И еще попить типа взял. И все. Думаю, будет вкусно. Сейчас до дома поднимусь. И как объемся. Смотри, как красота. Мне вон туда, у меня 43 этаж. Вот такое вот у меня блюдо. Такие блюда у меня. Что-то я туплю, вообще не могу мысли собрать. Не знаю, вот это, кстати, выглядит не очень. Можно намного круче найти. Но вот это я вообще обожаю просто. Сейчас буду объедаться. Вот так вот. Уставший, ё-моё.